Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры. Как вы знаете, в нашем городе создается новый православный храм в северном микрорайоне, и жители нашего города интересуются, в каком же сейчас состоянии находится это очень важный в духовно-нравственном плане строящийся объект нашего города. Об этом мы попросили рассказать настоятеля прихода храма святого великомученика Георгия Бедоносца Ирея Дмитрия Баену. Всем доброго здоровья! Свой рассказ о строительстве нашего храма, храма во имя святого великомученика Георгия Победоносца, я хотел все-таки начать со слов благодарности всем, кто принимает в этом участие. Руководство нашего города и бывшего председателя горосполкома Виктора Ивановича Дичковского и нынешнего Юрия Анатольевича Громаковского сердечно благодарю за их личный вклад, за то, что они в меру своих сил и полномочий всегда оказывали и оказывают посильную помощь и поддержку в этом благом деле. За те встречи с руководителями предприятий, которые они организовывали и организовывают по нашим просьбам. Руководителей предприятий и заводов нашего города хочу также поблагодарить и за их личный вклад, и за ту работу, которую они проводят с коллективами, за те встречи, которые организовывались с коллективами, что помогло людям лучше понять, что мы строим, в каком объеме, в каких рамках всех сотрудников исполкома, работников заводов, предприятий, школ, садов, больниц нашего города, также индивидуальных предпринимателей, наших прихожан, настоятелей, клир и прихожан всех православных храмов нашего города, наших строителей, просто частных жертвователей, всех наших горожан, всех тех, кто откликается на наши просьбы. Я также хочу поблагодарить за их вклад в дело строительства нашего храма. Жертва каждого из вас для нас значит очень много. И поверьте, не останется незамеченной у Господа, как не остались две лепты вдовицы. Вот уже почти три года, как в северном микрорайоне идет строительство православного храма в честь святого великомученика Георгия Победоносца. И надо сказать, что теперь у Светиловического озера открывается вполне лицеприятная картина – деревянный храм постепенно предстают перед горожанами во всей своей красоте и величии. Завершено строительство цокольного этажа, за исключением входных групп. Подходит к окончанию возведение здания самого деревянного храма. Уже закуплен весь клеенный брус, а это порядка 360 кубических метров. Две третьих уже уложено. Первый венец был из лиственницы, остальное – сосна. Работа очень непростая, рассказывают специалисты. Храм большой, высота стен 12 метров. Здесь нет балок и перекрытий. Возвести огромный зал площадью 12 на 12 из дерева – задача довольно сложная. Не случайно по ходу работ архитекторами, конструкторами и самими строителями вносятся изменения для усиления прочности конструкций. Принимаются другие, более оптимальные решения. Однако, что касается несущих конструкций, общей эстетики здания, здесь все остается без изменений. Общая высота этой церкви с колокольней достигнет 27 метров. Общая площадь храма – порядка 200 квадратов. Брус собирается пирамидой, а потом переходит на восьмигранник для центрального купола. Уже сегодня видно, насколько красиво и необычно будет возводимая у Светиловического озера церковь. И наверняка она удачно впишется в городской ландшафт. Все это делается с одной целью, чтобы будущий храм был как можно более практичным, функциональным, приносил еще многие десятилетия духовно-нравственную пользу всем последующим поколениям. Еще на стадии проектирования специалисты старались избежать использования колонн в молельном зале, чтобы во время богослужения практически из любого уголка храма был виден алтарь и все, что в нем совершается – для того, чтобы все верующие понимали, что происходит на службе, и принимали молитвенное участие в богослужении. Как говорил когда-то наш соотечественник, лучше мы будем строить храмы, нежели тюрьмы. И действительно, легче первоначально правильно воспитать человека, нежели потом его перевоспитывать. Так и планируется, чтобы этот храм стал не только еще одним местом совершения молитвы и богослужений, что само по себе необходимо и важно для жителей нашего города, но и еще одним центром духовного просвещения и воспитания для подрастающих поколений. Безусловно, работы впереди еще немало. Но это лишь вопрос времени. В городе уже появился храм, не уступающий по красоте остальным. Главное, чтобы люди готовы были любить и нести в своих душах свет. Наш храм строится действительно всем миром. Но вклад и частица трудов каждого из участников такого строительства на века останется запечатленной не только в самом здании, но и в молитвах церкви, потому что на каждом богослужении мы поминаем строителей, благоукрасителей и жертвователей святого храма сего. Ну, а теперь вернемся к теме нашего разговора. В этом году, как вы видите, благодаря Господу Богу и нашим общим усилиям сделано очень много. Стены нашего храма выросли, и мы можем видеть плоды наших трудов. Правда, хотелось и планировалось сделать еще больше. Были планы успеть до зимы накрыть храм, но в связи с некоторыми обстоятельствами и нехваткой средств не получилось. На данный момент, опять-таки повторюсь, благодаря Богу и нашим совместным усилиям средства на кровлю собраны. И с января месяца следующего года планируется приступить к кровельным работам. Уже нашлись люди, которые согласились помочь нам в оплате, а другие в изготовлении куполов для нашего храма. А это, поверьте, тоже довольно большие средства. Если на кровлю мы собрали порядка 300 миллионов, то купола вместе с крестами будут стоить нам около 150 миллионов белорусских рублей. Конечно, тот, кто занимается строительством, знает, что поставить коробку – это всего лишь полдела, если не меньше – и следующий этап в нашем строительстве ⁇ это столярные работы, окна, двери. Также еще предстоит отделка, потому что дерево без защитных пропиток очень быстро теряет и свой эстетический вид, и свои несущие способности. Если биозащитные пропитки, то есть те, которые защищают древесину от плесени, сырости, влаги, наносились перед укладкой бревен, то защита от ультрафиолета и огнезащита будут наноситься только уже в следующем году по весне. Дальше нам предстоит строительство топочной и туалетов для прихожан, устройство так называемого теплого пола для отопления храма, отделка цокольного этажа, в котором планируется обустроить крестилку, просфорню, библиотеку с читальным залом, иконно-свечную лавку, другие подсобные помещения. Конечно, трудов и проблем еще много, и одному человеку их осить, осилить вряд ли возможно. Поэтому я от лица всех наших прихожан, благодаря телеканалу «Интекс», имею возможность еще раз обратиться к вам, дорогие горожане, с просьбой оказать нашему приходу посильную помощь для продолжения строительства нашего храма. Некоторые люди и даже предприятия в наше сложное кризисное время не имеют возможности помочь финансово, но имеют возможность помочь стройматериалами и помогают. За это им большая великая благодарность. И мы с благодарностью и молитвой примем любую посильную вашу помощь. Пусть Господь наш Иисус Христос сохранит вас на многое и благое лето. Будем возносить наши молитвы, дорогие братья и сестры, и посильно помогать в строительстве и в скорейшем завершении вот этого прекрасного храма, тем паче, что в новом микрорайоне Боровки зарегистрирован еще один православный приход в честь Святой Блаженной Валентины Минской. Так что много трудов еще нам с вами предстоит, и будем верить и стараться, чтобы Церковь Православная укреплялась как в нашем городе, так и на землях Белой Руси. Храни вас Господь!